Приветствуем наших подписчиков и гостей канала Эзотерика для тебя, друзья. Мы вас всех приветствуем в изобилии и достатке. Сегодня в этом видео поговорим о том, что же не нужно держать в вашем кошельке и какую самую большую ошибку многие допускают и почему в жизни людей, даже если люди работают на 2-3 работах, имеют какие-то подработки, все равно в их жизни ничего не получается именно в финансовом плане. Поэтому обязательно просмотрите это видео от начала до конца, друзья, очень много важной и полезной информации. Вы знаете, наш кошелек – это в первую очередь домик для денег. И чтобы этот домик для денег был магнитом, нужно выполнять определенные правила. Но сейчас в современном мире, если вы посмотрите, то в нашем кошельке можно встретить и мобильный телефон в кошельке, даже ключи умудряются поместить в кошелек, всевозможные квитанции, чеки, даже иногда можно увидеть то в кошельке, что вообще по законам денежной энергии не должно быть. И многие люди держат в кошельке те или иные предметы, а потом начинают кусать себе локти. Поэтому вы должны осознавать и понимать, что кошелек – это равно деньги, равно денежная энергия. И если вы хотите, чтобы в вашей жизни, вне зависимости, в какой вы стране мира проживаете, всегда были деньги, появлялись возможности, открывались новые денежные каналы для заработка, появлялись новые связи, именно связанные с деньгами, вы должны научиться правильно относиться к своему кошельку. Дело в том, что определенные неприятные ситуации и проблемы могут, конечно же, возникать. И иногда у нас бывает, очень редко, но бывает, что человек могут украсть, и он может быть потерян. В каком случае вы ни в коем случае не должны расстраиваться, а должны понять, что вы должны вот то, что в вашем есть кошельке, включая деньги, вы должны отпустить. Знаете, евреи говорят о том, что спасибо Боже, что ты взял деньгами. Поэтому всегда не переживайте и не расстраивайтесь. Итак, давайте поговорим о том, что нельзя держать в кошельке. Давайте начнем с того, что мы все имеем банковские карты. Вне зависимости, в каком мы социальном статусе, где мы с вами проживаем, сейчас в современном мире, к сожалению, без банковской карточки нельзя. Поэтому в своем кошельке никогда не храните банковские карты. Вне зависимости, это кредитные карты или это дебетовые. Дело в том, что таким образом вы, храня такие банковские карты, вы тем самым привлекаете в свою жизнь нищету. Поэтому, если вы обращали внимание, для банковских карточек есть отдельный маленький бумажник. Они есть разных цветов, по качеству. Вот выберите то, что будет для вас приемлемо. Это очень важно. И обращаем ваше внимание, что если у вас, например, потеряется кошелек, то в этом случае банковскую карту вам придется восстанавливать. Да, это недолгое время, вы позвонили в колл-центр или написали смс-ку и так далее, и легко ее заблокировать и так далее. Но вы тем самым уже теряете определенный поток денег. Далее поговорим о том, что многие любят носить с собой все деньги и почему-то это держат в своем кошельке. Давайте начнем с того, что вы все равно изо дня в день, нося такие вот деньги в кошельке, вы их не расходуете, а значит застаивается денежная энергия. Поэтому лучше те деньги, которые вы не используете, вы понимаете, что, например, вы раз в месяц выезжаете в магазины для того, чтобы купить там ту же бытовую технику, мебель, одежду и так далее, отложите дома, где-то в сейфе, у каждого это по-разному, или на кухне, пусть они там находятся. Вы можете раз в неделю их пересчитывать, потому что денежная энергия, которая связана с банкнотами, с деньгами, она застаивается. Поэтому, чтобы не застаивалась эта денежная энергия, обязательно пересчитывайте деньги.
Также пересчитывайте обязательно деньги и в своем кошельке. Во-первых, не только для того, чтобы знать, сколько у вас все-таки денег в кошельке и что вы можете позволить себе купить, но и также вы таким образом дополнительно соприкасаетесь с денежной энергией, а соответственно вы привлекаете именно к себе именно денежную энергию. Также ни в коем случае не стоит в кошельке своем держать всевозможные чеки, квитанции и вообще все то, что связано у вас с вашими расходами. Для этого у нас с вами есть определенные дни в каждом месяце, когда мы можем с вами сжигать чеки. Поэтому вы купили что-то, отложите в кармашек в сумке, придите домой, и вот эти уже израсходованные деньги, которые появились у вас в виде чеков, отправьте, например, в шкатулочку, в какой-то конвертик, и когда наступают дни для сжигания чеков, вы проведите эту практику. С одной стороны, ваш кошелек всегда чистый, с другой стороны, в вашем кошельке нет ничего связанного уже с израсходованными деньгами. Также никогда не держите в своем кошельке какие-либо запасные ключи, пароли, электронные ключи, какие-то маленькие флешечки и так далее. Еще раз напоминаю всем, что ваш кошелек в первую очередь это магнит для привлечения денег, но не как то место, где вы будете собирать все. Кто-то скажет о том, что мне так удобнее, когда все в одном месте находится. Но тогда вы можете использовать свою сумку, купить в сумку дополнительные маленькие сумочки, маленькие наподобие портмоне, которые сейчас очень удобны, и использовать, например, у вас в вашей сумке отдельная сумочка есть например, для каких-то для вашей косметики и всякого того, что вам нужно по гигиене вашей. В другом купите себе именно портмоне для банковской карты или банковских карт и так далее. Кроме того, как бы вы ни хотели, вы должны придерживаться простого правила. Ваш кошелек – это кошелек для денег, а не для сбора хлама и мусора. Также большая просьба в вашем кошельке не держать иконы или иконочки маленькие, также фотографии ваших близких людей. Давайте начнем с икон. Вы должны понимать, что иконы это все-таки святые образы, и мы им молимся. А когда мы молимся, просим, да, о чем-то, мы читаем молитвы. И вот представьте себе ситуацию, что у вас есть денежная энергия, и у вас есть икона с Иисусом Христом или, например, с святой, которую вы почитаете. И что происходит? Происходит постоянный конфликт, постоянно происходит диссонанс в энергиях, потому что есть денежная энергия, а есть другая энергия, и постоянно происходит конфликт. Кроме того, вы должны понимать, что когда вы берете деньги, вы берете сдачи, рассчитываетесь, получаете свой долг, эти деньги проходят через определенное количество рук. И вы не знаете, кто этот был до вас человек, который имел эти деньги, с какими помыслами он был, какие у него жизненные ситуации и так далее, и так далее. И здесь рядом иконы. То же самое касается и ваших фотографий. Понятно, что вы хотите, чтобы ваши члены семьи были намного ближе, чем просто в вашей голове. Но вы должны понимать о том, что, как вы вспомните себя, когда вам нужно рассчитаться за что-то. Вы открываете кошелек. Как правило, люди, вот если их спросить их, вы сегодня смотрели на икону или на фотографию в вашем кошельке, люди скажут слово нет, потому что, как правило, мы спешим, если мы находимся, например, в том же супермаркете, да, мы видим, что за нами очередь людей, человек, соответственно, посмотрел какая-то сумма, открывает быстренько свой кошелек из сумки, или она уже наготове, и быстренько отсчитывает, так же самое закрывает, потому что нужно
нужно упаковать и так далее, и так далее. Это, конечно, ситуация в больших городах, но все же вы не смотрите на те же иконы или фотографии, а, соответственно, нужно ли вам именно такие фотографии или иконы в кошельке. Другое дело, когда вы используете определенные обереги, вы используете талисманы, вы используете магические волшебные слова. Это совсем другое. Но вы должны понимать, что проведя определенную практику или ритуал, это не значит, что вы такой талисман отправили в свой кошелек и почиваете на лаврах. Нет, нужно постоянно работать. Кроме того, должны понимать, какие вы практики проводите в тот или иной момент. Потому что есть практики, где вам нужно постоянно работать с кошельком, соответственно, работать с денежной энергией. И есть такое, что вы, например, те же магические слова переписали, и время от времени вам нужно читать. И хотим сказать о том, что вот люди, которые проводят такие практики, где связаны с переписанием молитвы или каких-то магических слов, люди сами на подсознательном уровне понимают, что действие уже уменьшилось этих волшебных слов, и люди заново проводят практику, а такой листок или такой оберег отправляется в землю со словами благодарности или сжигается. Разные ситуации, поэтому мы сейчас не будем рассматривать в этом видео, какие практики провести. Мы в этом видео, друзья, говорим о том, что же нужно сделать для того, чтобы действительно в вашей жизни ваш кошелек, он притягивал к вам только изобилие, достаток и благополучие. Друзья, мы надеемся, что наши советы и наши рекомендации вам помогают в жизни. С вами, как всегда, был канал Эзотерика для тебя. Друзья, обязательно подписывайтесь на наш канал, обязательно ставьте лайк этому видео, обязательно поделитесь этим видео с теми, кого вы любите, кого вы цените, кому вы желаете мира, любви и гармонии. Обязательно подписывайтесь на наш телеграм-канал, ссылка на телеграм в описании к этому видео. А прямо сейчас вы видите два прямоугольника, друзья. Это следующее рекомендованное видео для вас. Нажимайте на то видео, которое вам на интуитивном уровне понравилось больше, и смотрите, друзья, там много полезной, важной, нужной и интересной для вас информации. Друзья, всех вам благ. Услышимся с вами уже в следующем видео.